Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас в обзоре вот такой большой ингалятор от компании Omron. Модель NE-C48E с компрессором Nebulizer. Вот такая большая штука. В сравнении от нашего предыдущего обзора с мини-ингалятором отличается намного. То есть, и по весу, и по размеру. Очень большая. Здесь есть вот сменный фильтр, также меняется. Следите, чтобы он постоянно находился здесь, этот фильтр. Есть трубка, которая позволяет подключать различные маски. Вот. Кстати, он только с масками как бы и работает. По-другому сюда никак это все не подключишь, и это не заработает. Можно единственное, вот, может быть, так как-нибудь использовать. Подключаете его, значит, таким вот образом. Идет пар, дышите. Вот, но обычно все это используется через маску. Идет в комплекте две маски, одна для взрослых, для детей. Подключается вот таким вот образом. Набирается сюда жидкость, раствор, физраствор. Подключается маска, значит, все, и дышите. Вещь хорошая, ссылочки все я оставлю в комментариях к видео. И по жужжанию, давайте включим, послушаем, собственно. Не так громко он и жужжит. Работает он, значит, от сети 220 вольт и включается кнопкой вот здесь включения. Вот, слушайте. Вот, собственно, такая работа. Пока-пока.